Всем привет! С Рождеством всех! Мы собираемся ехать к бабушке, к Славиной, в Чусовой город, на автобусе, так как машина своя сломалась. Вот, куртка, я пришла с работы. Нынче короткая смена сегодня, и до 4 было, до 4:30. Вон Слава. Помаши. Серьезен. Вот у нас уже билет куплен. Времени без 10:05, а мы в 5:15 поедем. Вот такие пироги. Ах, ты ее стоя поставил? Все, путешествие начинается. Не включили еще фонарь, видимо. Она светится. Видимо, Слава ушел. Догоняю его. Идем, как всегда. Алекс, наш дом. У нас автостанция-то минута ходьбы. Слава себе за сигаретами хочет еще зайти в КБХу. У нас автобус еще 20 минут до него. Слава пошел в КБ, я его тут подожду. Не хочу. Слава, мама со Светой все равно еще по магазинам пошли. Так что успеем. Вот. Это у нас улица Рыбина. Видите, в КБ все идут. Такси. Садик. Там вторая школа виднеется. Аптека Апрель. Вот автостанция. А вот наш дом. Я же говорю, мы почти на автостанции живем. У нас слышно по утрам, как это объявляют здесь посадки. До Перми, до Чуса, Соликамск еще ездит. И в Екатеринбург. Стояла вот на той стороне, там народу так дофига ходит, поэтому сюда перешла. Вон идет Словенция, обмундировался с рюкзаком. Инвинтро. Здесь не пройти, пошли в обход. Пошли тут, они тоже сейчас где-то тут пойдут. Они не пришли, что ли? Они ушли в Алекс. Мама с Мишкой сидят. Сделали вид, что нас не видят. Мы стоим на автостанции. 7 января. И все-таки вот тут такие у нас морочи. Мама с Мишей. Мишка. Миша. Спать, что ли, захотел? Мишка. Капризничает, что ли? Нет. Куда поедем? К бабе? Да что-то слезинка течет. Да, может, так. Надула. К бабушке хочет. Папа? Папа денежки заколачивает, да? К бабушке. У бабушки руки отвалились уже от тебя. Ну, покатять, да, вон наш автобус. Ему в ухо не дует? Да вот не знаю, шапка как идет, какие на бок. Давай походи пешком. Вот автобус наш подъехал. Куда ты поехал? Стоим, ждем. Миша, доходи ко мне. Миша. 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 Иди, Федя, Федя. К папе. Ногами. Блин, и не слезает, а ерзает. Че ерзаешь-то? Иди к Славе. Иди, дядя. Пойдешь ко мне? Ко мне пойдешь? Папа. Папаша. Поехал. У меня, блин, аж грудь. А что это?
Значит, ты вчера быстро нагостилась, да? Слава около 12 в первом. Ну так же минут через 15. Потерялся? А где рука-то? Он там, наверное, денежку заныкал. Не, он даже не доставал руки. И варежки хорошие, у него прям руки вообще горячущие. Я до этого купила. Мы уже заехали в Часовой и стали сегодня в автобусе. Звонила сейчас-то, нет? Света, мама и водитель. Совершенно верно. Подъезжаем к мосту Чусовскому. Там вот Тюмень, река Чусовая. Подошли. Вот река Чусовая. А где-то я видела, да, в интернете. А я сейчас только что видел, кстати, что авария присутствует. Но я думал, что это все уже пока. Офигеть. Света бабушке купила подарок. Набор. А что 18 везет? Доплатим. Кувшин и стаканы. Только там идет остаться прямо. Мы приехали. Аптека, улица, фонарь. Спасибо. До свидания. О! Приехал? Что скажи, Чусовской завод. Что, на улице сколько градусов? Как 0? Ага. Ой, Поставь тоже, давай. да подержу. Мишка. Марина со Славой, мы с мамой, с Мишей. А она что, не ждала, что ли, нас всех? Кряхтит да лезет. Что, 15 минут? Да, еще 15 минут ждать. Слава. Ровно и в половину. Слава бы пошел куда-нибудь в магазин, хоть зашел, в аптеку погрелся. Ноги замерзли. Наряды тут примеряем. Вообще крутое, да? На дискотеку можно идти. А что, оно хлопок? Да, ну прям такой классный. Вообще классно. Оно штапельное. Да, оно штапель. Материал-то редкостный сейчас. Сейчас вообще штапель не найдешь. Либо найдешь, но он очень дорогой. Да. Вот Египет.
обрезать покороче, вообще классно. А чем покороче, что обрезать? Ну, можно и так. Да, чтобы вот кот вот тот ходит и занюхает твою эту сумку. И там вкусно пахнет. Мандарины прошлогодние. Пошли все в баню. Я с котиков сниму. Национальный халат. Так. Котики. Совсем раздевай, мама. Совсем раздевать? Давай. Иди сюда. Давай раздеваться. Давай. Это чье? Это Мишкина. Что, хотят фоткать? Так, стоп. Давай, Шаня. Два котеночка. Нет, ну лучше убрать. Да, конечно. Просто места много занимает, не присесть, не пристать. Опа! Так, давай. Моя мама Конечно, это снимать или там снимать? Маленькие котики. Снимать? Да, конечно. Стоп. Как его зовут-то? Так, иди сюда. Шок? Как? Шухер. Шухер. А эту? А я тебя не носила. Ладно, ножком-то. Подошел такой. Ноги замерзли, сразу побежал. Маленький. А где мой компот? Давай. Опа. Что-то фокус плохо делается. Темно, что ли? Бабушка распечатала Свету с Максимом. Только вместо рояля там была лесенка. Бабушка рояль воткнула. Бабушка говорит, там лесенка была, а она рояль сделала. Кошечки, кошечки. Матвей, ты зачем по столу ходишь? А, с легким паром? Миша? Куа, пить что ли хочешь, Миша? Наверное. А где у него? Бутылочка-то у тебя там ведь стояла? С легким паром? На столе стоит. С чистой попой? Все, кушать хотим? Бульончик будешь кушать? Да не, Мяско будешь ничего. кушать? Ох, сейчас он все снесет. Почему кушать-то не Все будешь? снесет. Миша, Со стола. Вон, дядя Слава тебе пить принес, пить. На. О, Есть что ли захотел? конечно. Только это. Рису может ему наложить. Сейчас я ему наложу. Давай, сейчас рис эти высоко, так не может. Нет, дотянулся. Это я отставлю чуть-чуть. Совсем не жирные. Хорошо сваренные. Сейчас мы его- Давай, залазь, залазь. Залазь. Это мужику. Мясо надо мужику кушать. Да. Далеко. Что? Да. Кушать хочешь? Вы ему много-то не накладывайте. Нет. Немного. Все, забыл, что хотел. Столько, чтобы налить. Давай. Сходили в баню. Вообще Я у классно. кого-то такие видела. Он ходит, бегает, орет. Тут еще ребята были, девочки, и мальчики. И он прям вообще... Эти картины, Света говорит, еще из кордона, да? Нет. Да, Из с кордона? металлистов. С металлистов. Металлистов Ну, очень классные, старые да? уже. Покажи еще. Не 80, конечно, летние, но Да, это старая картина из иранского камня. Да. все после бани, кроме бабушки. Ага. Тебя на чем мы разодели. Стол не снимай, хотя бы вас не Стол не надо, там уже один Все равно снимается. И самогон. Мишка у нас летает сам по себе. Две. Мишка, пошли. О, Симка, Симка. Скажи, Миша, не лезь к нему, не лезь. Коньяк я ей оставила. Тетя Марина, где он денежку нашел? Тетя Марина, где он денежку нашел? Давай, на. Ты ее только не ешь. Где ты нашел 2 рубля? Где ты взял их? Пошли ложить, где нашел. Это ваш Пошли. самогон? Маринка, может вам принести хватит, оставьте мне свой самогон. Я подарю Пашке на день рождения. Он у меня прям ревет, блядь. когда день рождения? По вашему самогону. Нет, у Пашки в марте. Да, Марта, ты еще, что ты? Ждем такси. Да, Миша? Миша качается. Миша у нас качается. Ну, конечно, видос. Машинка скорая, скорая. Да, поехала. Машина. Давай, бери пакет.
Папа, пока. Пока-пока, машина. Давай качай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Мы стоим на лисиках. Как всегда. Как всегда, ждем такси. Вот у нас магазин Черноморский. Да? Ну, постоянно здесь. Так мы после свадьбы вашей здесь же стояли, ждали такси. А, ну точно, у них всегда свадьба, всегда здесь. В 17-м году и вот в 22-м. 5 лет спустя. Вообще ничего не Только понимаю. зима. Там было лето, июль. Молодец, давай, не замерзнешь, давай. Давай, папа. Молодец. Ка. Нет, самое крутое, что на улице тепло. Да, не 30. Да. И даже не 10, не 15. Ну бросай, бросай, пофиг. И он подскинет, поломает. Да, там ничего, нечему ломаться. О, понес. О, Я все покурили, вообще все. Всех, кого я знаю, были. У меня только не было. я одну тоже курнула. Я искал,